Російські дрони з українськими і міжнародними сім-картами. Керування через Телеграм це реальність чи фейк? FPV-дрони б'ють у глибокий тил, а шахеди тепер пробивають бетон. Чи досі рятує правило двох стін, і які міста вже під загрозою ударів новітніх БПЛА? Українські дрони зі штучним інтелектом, чи справді наші удари по РФ приносять стратегічну користь? Про все це з Сергієм Безкресневим, більш відомого як флеш. Військовим фахівцем із радіотехнологій Це канал Times of Ukraine, Я Катерина Сабадаш. Підписуйтеся на наш телеграм-канал і на телеграм-канал Флеша. Приємного перегляду, пане Сергію, вітаю вас! Доброго дня, бажаю здоров'я усім. Отже, за даними Defense Express, бойова частина шахедів збільшена з 50 до 90 кілограмів. Це означає, що дрон тепер здатен пробувати перекриття і навіть проникати через бетон. Чи змінилася тактика зсу або підхід до захисту критичної інфраструктури з урахуванням цієї модифі модифікації? І чи правило двох стін досі е, може рятувати життя? Давайте буду пытаться коротко отвечать, чтобы мы как можно больше вопросов охватили. То есть на данный момент мы фиксируем применение как минимум семи типов боевой части в шахедах, от осколочной, осколочно-фугасной до, до термобарического заряда. Действительно мы фиксировали, россияне это подтверждают, боевую часть весом 90 кг в шахедах, но она используется не так часто, потому что для того, чтобы такой большой боеприпас летел на большое расстояние, россияне вынуждены уменьшить запас топлива в шахеде и сделать это за счет уменьшения вот этого количества соответственно уменьшается полетная дальность поэтому вот этот боевую часть они могут применять на ограниченной территории украины но тем не менее могут и это действительно является проблемой потому что боевая часть весом по 90 килограмм способна нанести уже гораздо больше урон чем традиционный вес там 30-40 килограмм а, давайте до каких территорий украины сможет долетать такие дроны а, и а, Чи, врятую, Чи врятує правило двух стен досі, якщо будуть а, такі дроны запущені? До каких рубежей вопрос очень сложный, потому что это зависит от того, насколько шахет летит. И это шахет, если он летит маневрирует, если он летит зигзагами и так далее. Поэтому, например, полетной дальности напрямую у шахеда хватит практически на всю территорию Украины. Да? Ну а если он будет использовать тактику, которую Россия не использует сейчас для ухода от наших засобов в ППО, то естественно он сможет долететь с таким весом, ну, может, до середины Украины не дальше. Правило двух стен. <реш> По поводу укрытия, ну, это, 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 все зависит, честно говоря, это все зависит от конструкции здания, конструкции домов, поэтому как бы единого такого правила быть не может для всех сооружений. Первое правило, о котором мы говорим, это держаться подальше от окон, потому что очень многие люди страдают именно от этого. Вот это излишнее любопытство посмотреть, что стреляет. Причем зачастую проблема может быть не столько из-за самих шахедов или осколков, а сколько из-за остатков пулей, которые выпускают наши мобильные огневые группы, потому что мы должны понимать, что ребята стреляют из браунингов, стреляют из автоматического оружия, и вот эти вот пули, они имеют способность лететь достаточно большое расстояние, сохраняют свою траекторию. Вот, слава богу, мы не видим там летальных исходов, но жители Украины находят эти вот пули везде, в окнах, в заборах, в стенах, то есть, ну, это такая неизбежность, которая есть, поэтому нельзя стоять возле окон и любоваться, например, выходами по поводам или битвами в небе, как наши ребята сбивают шахеты, то есть это несет за собой риски. И второе, конечно, если э, шахет, не дай бог, попадет в дом, то, естественно, самое безопасное место будет там, где есть несущие стены. То есть непосредственно обычная конструкция, это бывает в центре здания, ну, традиционно, поэтому многие вот, рекомендуют находиться в коридорах, где-то, наход... по крайней мере, не находиться у внешних стен, да, которые наиболее уязвимые, потому что мы понимаем, что если. Вдруг так получится, что шахет или его обломки по поводу здания. То есть э, по всем многократным видео, которое мы фиксируем, страдают внешние стены. То есть, а зачастую помещения внутри они остаются в целости. Поэтому желательно находиться как можно глубже внутри помещения с двух сторон. Естественно, конечно, в зоне риска находятся жители, которые живут на высоких этажах, потому что зачастую шахеды используют тактику низких полетов. Такое мы фиксировали в Броварах и в других пригородах Киева. Врезаются в высокие этажи, в высокие здания. Почему это происходит? Потому что многие новостройки в пригородах, они не включены в те планы, которые пользуются россияне при, при прокладке маршрутов. Вот это например, там, когда в каком-то городе пригородном сателлите Киева появилось здание в 25 этажей, оно может быть не, не нанесено на карту, которую используют россияне, и поэтому шахет может попасть, например, в самые верхние этажи. Поэтому жители вот в таких ситуациях, если они понимают опасность, то есть они, в принципе, могут в теории спускаться куда-то пониже, вот в случае непосредственно, если шахеды находятся в их низоне. Зрозуміло, дякую. Продовжуючи тему змін за останній місяць. Росія активно застосовує нову тактику. FPV-дрони запускаються на глибину 40-30 км у тил з керуванням через повітряні ретранслятори. Нещодавно був зафіксований удар FPV-дроном з бойовою частиною на базі РПГ по Харкову. До яких ще українських міст, зокрема у північно-східних або центральних областях, можуть діставатися подібні FPV-дрони? Чи справді буферна зона в Сумській області дала ворогу тактичну можливість бити по тилу? Як це кажуть російські змі? Чи все ж таки це наслідок технічного розвитку дронів? Е, да, ми фіксуємо дійсне велике количество дронів, которые атакують нашу тили на глубину до 30-40 кілометрів. І це доставляє велику проблему для нас. как я уже писал на канале у себя, в первую очередь, потому что никто из військовых и гражданских не ожидает, что дрон залетит так далеко. То есть это, ну, кто бы был на фронтах, и, и те жители, которые живут э, в прифронтовых зонах, понимают, что по большому счету по военным меркам это тыл, 30 километров. Вот, и э, туда долетают как FPV-дроны, так и дроны FPV формата крыльев. Вот. Например, молния, которую использует Российская Федерация. Почему это произошло? Это произошло благодаря тому, что, во-первых, технологии используются специфически, то есть поднимаются высоколетатлера, используются дроны большого размера с усиленным аккумулятором батареи. А... Частично причиной это стало подразделение, которое называется Рубикон. Это российское подразделение, элитное FPV. Оно раньше стояло на сумском напрямку, и именно это направление повлияло в том числе критично на наш выход из курского напрямку, потому что они активно атаковали нашу логистику. Это и подразделение БАПАЛА Российской Федерации, которое опытные экипажи с опытной подготовкой и которые умеют выполнять самые сложные задачи. Это сбитие наших агродронов, бомберов в воздухе, это полеты на дальние расстояния, атаки туда достаточно элитный отбор происходит в эти подразделения и они используют все самые современные технологии и когда сум Курская операция она скажем так э, свернулась то это позволило э, этому подразделению уйти с этого региона и рассредоточиться по другим фонтанам и атаковать наших ребят Потому что фактически мы сейчас фиксируем что именно они занимаются атакой на вот эти вот глубины и это также ответ на вопрос, нужна была Курская операция. Нам эта Курская операция сдерживала очень много вот таких боевых частей, которые работали. Мы не все об этом знаем, как это все происходило. Многие там осуждают, нужно и не нужно было. Но я могу подтвердить, что значительную долю военных сил Курск сдерживал. В том числе вот таких профильных групп. Вот сейчас мы думаем, что делать с этой проблемой. То есть э, наши военные ведомства, силовые структуры, они все, при, в принципе, понимают угрозы и риски. Эти дроны фиксировали впервые, вот недавно такой дрон долетел до Харькова. Также такие дроны долетают до Запорожья, мы фиксировали. И, к сожалению, эти дроны выносят все прифронтовые дороги. Например, до прополя Константиновка. Фактически каждый день порядка 20 дронов прилетает на вот этот участок, выискивает цели и атакует. И, к сожалению, эти дроны атакуют военные машины. Если этот дрон не нашел военной машины, он без всяких сомнений атакует любую гражданскую цель. Потому что обратно он не прилетит, ему надо потратить бой заряд, и туда попадают, к сожалению, все, кому не лень. Например, в Сумской области э, такие дроны атаковали и погибли ребята из ДТК, которые ремонтировали трансформатор, стояла машина на обочине, то есть она была промаркирована, было понятно, что это электрики, они не несут никакой угрозы, то есть и тем не менее дрон это атаковал. Также мы видели, как в Сумской области дрон атаковал микроавтобус, который вывозил людей. То есть, к сожалению, Россия это страна террорист, для которого не существует рамок и границ. Будь то мирный автобус, школьный автобус, автобус промаркированный красными крестами. То есть, если ему будет нужно, они атакуют без раздумий эту цель. В мережі шириться думка, що шахеди керуються в реальному часі через Телеграм, передаються відео і мають штучний інтелект. Багато експертів це спростували, але трактування різні. Тож давайте розставимо з вами крапки над і. От я вам буду задавати такі запитання, а ви коротко, якщо можете, відповідайте. Чи можна реально керувати шахедом під час польоту, змінюючи його маршрут? Е, в даний момент ні. То есть мы внимательно исследуем все шахеды, которые упали к нам, как, обломка, как обломки, и целые шахеды бывают, таких материалов очень много. Поэтому мы досконально и точно понимаем, как работает шахед, по крайней мере большинство из этих шахедов, то есть что они умеют делать, поэтому шахеды в реальном режиме времени неуправляемые. А, до чего тут Телеграм? Чи, как працює передача координат через Телеграм-бот? Значит, практически сейчас в большинстве шахедов установлены модемы, куда вставлены сим-карты. Сим-карты бывают российские, сим-карты бывают роуминговые других стран, сим-карты бывают украинские. Модемов там два, они могут работать по очереди, либо работать одновременно. Вот. И эти модемы подключены к микрокомпьютеру, который стоит, скажем так, на этом же шахеде, в формате Raspberry. И вот эти вот шахеды, они передают данные о своем местоположении, также они получают данные о скорости полета, о высоте полета, и передают они это через Telegram-бот. То есть, скажем так, это обычный Telegram-аккаунт, просто он крутится на вот этом мини-компьютере, и через него идет передача информации. Зачем россияне сделали это так? Для того, чтобы мы на своих мобильных сетях и на интернет-сетях не могли отличить телеграм-аккаунт от шахеда, от обычного телеграм-аккаунта любого пользователя. То есть там представьте себе, что создан обычный телеграм-аккаунт с номером, с названием, и э, через него просто передаются в виде сообщений вот эти вот э, данные, координаты и так далее. То есть, соответственно, мы ведем очень большую работу, это работа я уже много раз говорил, невидимо. Сюда задействовано много людей, представителей операторов. Наша задача блокировать такие карты, вычислять такие карты и препятствовать для того, чтобы эти модемы работали на территории Украины. Но, тем не менее, россияне по-прежнему продолжают эти эксперименты. Они продолжают э, ставить сим-карты с разных стран мира. Я, наверное, уже сложно мне сказать, кого я только не видел. Вот от Японии до Китая, Новая Зеландия, Австралия все операторы, то есть они пытаются найти какого-то оператора, который мы не сможем вычислить, зафиксировать и не сможем его заблокировать. Поэтому это вот такая невидимая борьба, которая ведется постоянно. Поэтому отсюда возникла вот эта история про Телеграм. А э, давайте так подсумуем, чи может украинский реп глушить не только навигацию, а и мобильные модемы в середине этих дронов? Ну, дело в том, что эти модемы работают на тех же частотах, как и обычные пользователи, поэтому мы тогда будем глушить, скажем так, и всех пользователей в округе. Вот. Мы пока не видим в этом необходимости до того момента, как мы можем блокировать сим-карты и в этом уверены. То есть у нас сложные алгоритмы, когда шахет там залетает на территорию Украины, мы не отключаем эти модемы, они не не могут ими пользоваться. Если мы вдруг увидим смены э, в их тактике, мы будем думать над дальнейшими действиями. Вот, например, сейчас... Это не секрет, обсуждаются вопросы о возможной отключении передачи данных по траектории полета шахедов для того, чтобы полностью сделать и лишить их любых возможностей для связи, для работы. Россияне делают точно так же по отношению к нашим гипстрайкам. В то время, как прозвучит воздушные тревоги на России, Россия отключает, бывает даже целиком сети на 9 мая когда они боялись угрозы нашей, они полностью тушили всю мобильную связь и весь интернет в Москве и Подмосковье. То есть, и а так они зачастую по регионам отключают тоже по мере полета наших дипстрайков, отключают мобильную связь. Это тоже один из вариантов. Я просто скажу, почему мы это не делаем, потому что мы заботимся о наших жителях. Мы понимаем, что мобильной связью пользуются многие э, инфраструктуры для, обеспеч... для обеспечения критички, в том числе пользуются военные. Поэтому нам хотелось бы отключать мобильную связь в самом последнем случае. Но если это будет необходимо, мы будем это делать. Мило. И штучный интеллект, и видео. Штучная интеллект и видео. Давайте начнем э, с видео. То есть теоретически вот эти вот модемы на борту шахедов, они включают в себя возможность передачи видеоизображения через сети мобильной связи. Но крайний раз такую камеру мы находили, наверное, года полтора или два года назад. Россияне попробовали, когда они поняли, что мы отключаем сим карты они перестали ставить вот эти вот камеры на свой борт. Те видео, которые иногда Россия публикует, и наши зрители видят, как шахед своими глазами наблюдают сверху за работой нашей ППО, все эти видео сняты в городе Сумму. Мы это дефицировали и эти видео сняты следующим образом на шахеде стоит радиомодем который прямиком на россию отправляет данные то есть тут не имеет никакого отношения нашей мобильной сети и так далее до российской федерации там 50-60 километров поэтому шахет может картинку передавать туда а там россияне ее принимают то есть это актуально только для прифронтовых зон и это сделано специально в качестве элемента ипсо показать нам мол, вот смотрите мы все наблюдаем на самом деле это не так Относительно искусственного интеллекта в шахедах его нету. Я не исключаю возможности, что он появится, потому что наши, э, наш противник постоянно работает над усовершенствованием. Но, к сожалению, мы видим искусственный интеллект в тех БПЛА, о которых я рассказывал много раз. Это БПЛА инновационные, не самые высокотехнологические, которые на протяжении практически где-то месяцев трех атакуют нас по всем фронтам. То есть это БПЛА полностью с искусственным интеллектом, которые не подвержены воздействию РЭБа, которые борются с нашими зенитными дронами, уклоняясь от них, которые могут самостоятельно летать и самостоятельно принимать решение, кого им атаковать. То есть это БПЛА будущее, я бы так сказал, и это большая проблема для нас, потому что мы должны разработать тактику, как им противодействовать. И каждый день порядка 50 БПЛА прилетает таких по всем фронтам, мы их фиксируем на юге, на востоке, на севере, везде. То есть россияне отрабатывают эту тактику, эти БПЛА летают группами, они умеют держаться друг за другом, они анализируют друг друга, они фактически могут, например, пролетая вдоль трассы, найти военную машину и ее атаковать. Вот. На данный момент эти БПЛА мы фиксируем, атакуют в основном объекты критической структуры, но можно сказать, что россияне обучают модель искусственного интеллекта на этом БПЛА. Мы видим, как этот БПЛА по трофеям совершенствуется. Каждый месяц появляются какие-то новые функции, какие-то новые элементы. Вот поэтому это ну, большая опасность для нас, это то, о чем мы говорим, это будущее, которое уже сейчас есть. Давайте поговорим про украинские дроны. Украина впервые застосувала дроны матки с искусственным интеллектом, то есть один беспилотник доставляет два FPV-дроны на расстояние до 300 километров. Після скидання повертається назад, а FPV б'ють по ворогу самостійно. Чи є підтвердження ефективності цих атак, які українські новинки зараз тестуються або готуються до масового виробництва? І, взагалі, чи грає нам на руку те, що ми б'ємо своїми дронами по території РФ, і чи є якийсь реальний воєнний і стратегічний ефект від таких атак, чи це радше інформаційний тиск і спосіб такого психологічного впливу на ворога? Ну, действительно, это, можно сказать, один из совершенных форм робототехники, вот такой симбиоза. Впервые мы увидели, как, когда катер э, доплыл до Крыма, и оттуда поднялись БПЛА, которые атаковали площадки, вертолеты и атаковали э, ППО российское в Крыму. То есть точно такой же технологии используются здесь, когда дрон-матка летит, залетает, и с него опускаются, FPV атакуют. На данный момент это, скажем так, больше э, психологический фактор, потому что вот эти вот БПЛА, они не могут нести большой боеприпас. Мы должны понимать, что FPV имеет вес, Зарядная FPV тоже имеет вес, поэтому э, это ограничено, но это очень эффективно в плане психологического воздействия. Мы фактически можем атаковать какие-то цели глубоко в тылу противника, там, где он не ждет. И понятное дело, что там все цели будут самые лучшие, самые сладкие для нас, там, где противник нас не ждет. И вот такой маленькой, даже fpv с зарядом там 500 грамм, может где-то ну, наделать бед и принести противнику ущерб достаточно ощутимый. Поэтому тактика такая, она эффективная. Россияне используют против нас точно так же. Мы фиксируем иногда прилеты маленьких FPV на расстоянии 50-60 километров от нас, и мы тоже понимаем, как это происходит. Вот эта вот самая матка, она является еще и ретранслятором для вот этих дрончиков, которые улетают вниз. Китайцы верят в перспективу, китайцы показывают, что можно разработать очень большую матку, которая будет нести на себе, образно говоря, тысячи таких FPV, долетая до каких-то границ, оттуда их выпускать, эта матка там будет базироваться в небе, долгое время являясь базой для таких FPV я тоже думаю, что это вопросы будущего и не такого большого, как мы сейчас видим, потому что во время войны технологии очень быстро э, развиваются. Мы тоже развиваем концепцию э, дронов маток, но, по крайней мере, это сейчас больше, ну, скажем так, я опять повторюсь, это больше не массовый серийный урон, это больше демонстрация вот, технологии, демонстрация нашей силы и возможностей. А ось про масовий урон давайте з вами поговоримо. За словами Зеленського, РФ готується виробляти до 500 дронів на добу. Кремль має в резерві близько 500 балістичних ракет. Коли слід очікувати чергового масованого удару з ще більшим масштабом, і чи готова українська система ППО до такого сценарію? Ну давайте скажем так, наша готовая систем, система ППО складается из трех составляющих, даже не систем ППО, противодействия. Первое противодействие это элемент РЭП. К сожалению, россияне сейчас ставят более сложные антенны на шахеды, поэтому наша, эффективность нашего РЭП уменьшилась я не буду это скрывать. Вот сейчас нам нужно подтянуть наш РЭП для того, чтобы эффективно противодействовать российским шахедам. Но, тем не менее, наш РЭП сейчас активно помогает в воздействии на отложенные БПЛА, отсекая их и, по крайней мере, облегчая работу нашему ППУ. Второй сегмент – трое это мобильные огневые группы, на которые мы делаем ставку. Этот сегмент никуда не девается. Для... У нас есть боеприпасы, у нас есть ресурсы для него. То есть тут все нормально. проблемы может только составлять высокие горизонты полета шахеда, которые мы сейчас фиксируем, 3, 4, 5 километров, где мобильные огневые группы не могут доставать их своим огнем. Третья составляющая – это ракеты. Здесь никто не будет скрывать, мы полностью зависим здесь от наших партнеров. Э, насколько они нас будут снабжать этими ракетами, насколько мы будем противодействовать. Какая сейчас комплектация и комплектованность, вам никто не скажет, потому что, это, естественно, это военная тайна, мы не можем это афишировать, что у нас есть, на какое количество и в каких объемах. Какие поставки у нас будут на будущее, будут ли они от штатов и так далее, вы видите политическую ситуацию, тоже никто не знает, что с этим будет. Поэтому здесь, собственно, никаких прогнозов на данный момент, мы работаем, противодействуем, как бы дальше вопрос э, непонятен. И относительно количества производимого шахедов. Да, они могут масштабироваться, то есть у них одно производство есть в Алабуге, сейчас они запустили второе производство в Ижевске, и задача этого производства сделать шахет полностью из российских комплектующих, то есть там уже нет ничего иранского. Мы эти шахеты определяем, у них на хвостовом оперении есть буквы К, КМ или КЦ. Если эти буквы встречаются на обломках, это шахет сделан в Ижевске из российских комплектующих максимально. То есть россияне сейчас пытаются уходить от Ирана, Пытаются делать у себя как можно дальше. Больше, но все равно понимаем, что э, большая часть электроники собрана там на иностранных комплектующих. К сожалению, санкции здесь не совсем эффективны, э, потому что эти комплектующие, то, что называется коммерческие коммерческие можно купить в любой стране на любом рынке. Они не имеют однозначно военного, скажем так, ну, военной цели и блокировать их санкциями очень сложно. Поэтому все зависит от масштабирования и насколько россияне ставят себе эту цель. И стоит ради справедливости заметить, что сейчас, когда мы говорим про БПЛА, которые нас атакуют, большая часть нас атакуют обманки. Это БПЛА Герберы, это БПЛА Пародии. Здесь задачи есть две. Первая задача – это сбить с толку наше ППО, перегрузить его. А вторая задача, как ни странно, это влиять психологически на наше население, потому что когда у людей везде в разных регионах над головой жужит и имитируется звук пикирования, то есть психологически это, ну, скажем так, создает впечатление, что шахедов много, шахеды везде, мы все в небезопасности, мы там обязательно погибнем. На самом деле это именно вот я даже находила специально россияне ставят на вот эти обманки сирены ложные для того, чтобы психологически воздействовать на нас населения. Я могу подтвердить, вы все это понимаете, что это работает. Это действительно работает, когда ты слышите звуки, кажется, что Россия все сильнее и сильнее, э, Шахеда все больше и больше. Но на самом деле половина и даже больше зачастую бывает 80 процентов в некоторых атаках, атаках это ложные цели. Именно вот, но они добиваются своих задач, которые они ставят, именно терроризировать нас, население, вот своим применением. А Какое точное количество шахедов будет производить Российская Федерация, сказать сложно, но я могу с уверенностью вам сказать, что вопрос масштабирования здесь несложно. Если мы модель уже создали, если есть наличие комплектующие, то дальше это можно увеличивать в 5 раз, в 10 раз, в 20 раз, в 100 раз. Тут нет никаких рамок. Точно так же, когда я общаюсь с нашими ребятами, кто производит дипстрайки у нас. Вот, например, производитель говорит, мы делаем 200 попола ударных в месяц. Я говорю, а можете больше? Они говорят, мы можем сколько хотите. Вот если нам даст бюджет государства и долгосрочные прогнозы, хотите в 5 раз увеличим, хотите в 10. Это вопрос бизнеса. Любой бизнес, который наладил производство, который имеет ресурсы, он знает, как масштабироваться. То есть, если есть политическое желание, если есть финансы и бюджет, то мы способны выпускать вот этих ударных бапола суммарно еще больше, чем делает Российская Федерация. Но, к сожалению, насколько я понимаю, наш бюджеты не ограничены, ну они ограничены, они не могут быть бесконечны. давайте за мы коротко так. Если сейчас они могут вырабатывать до 500 а, дронов, чем может до конца року вырабатывать до тысячи? Да. Я опять же повторюсь, то есть для нашего противника это бизнес, то есть им ничего не стоит, образно говоря, взять торговый центр или взять какое-то помещение, его переоборудовать, нанять людей, закупить комплектующие, закупить детали. Единственное, что в какой-то мере их сдерживает, э, ну скажем так, производство вот этих самых антенн против РЭБа которые они используют, потому что э, это, скажем так, это работают другие предприятия российского ВПК, у которых тоже есть свои лимиты, бюджеты, то есть они между собой там постоянно эти вопросы оговариваются. Но технически, если они наладят все это производство, то, конечно, они могут его увеличить и масштабировать. Также мы видим, что они ставят вот эти антенны, видно, у них есть действительно проблемы с производством, они их используют китайские эти антенны, мы их видим, находим в обломках самые разные размеры, То есть эти, на цих елементах я показувався на каналі. Написано там антенна для сільського То Тобто, так от і написано з Китаю. Друзі, у нас у гостях був Сергій Безкресно, більш відомий як Флеш. Дуже дякую вам, пане Сергію, за те, що завітали до нас, і до нових зустрічей. Дякую. Це. Дуже дякую вам, пане Ну мы, да, вам повезло, наверное, я никому столько не, не уделял времени. <laughs> так, так, дуже дякую вам, что вы так швидко, оперативно до нас завитали. Да, видите, у меня есть, есть единственная проблема, что я спілкуюсь российской мовой, потому я умею спілкуватися українською мовою языке, но когда нужно что-то интересное очень то я сижу и так думаю, чи я сделаю ошибку или нет. И, то есть, ну, люд, люди, люди хотят, чтобы я розповідав цікаво, а не вот это думал там І Бекали Мекал, то і тобто, я ну коли потрібно зробити зробити вибір, там розмовляти російською чи українською, коли десь там на якусь там таку тему загальну розмовляю українською мовою, А якщо це щось там технічне, а особливо, якщо це потрібно щось цікаво розповісти, то я обираю російську мову, ну тобто, то це вже усі звикли. Всі звикли дуже дякуємо, дуже цікаво. А от в мене ми зараз ну, не записуємо, це не буде в інтерв'ю. От в мене є особисте питання з приводу е, оптового волокна. Я у вас на каналі побачила поля оці з оптовим волокном. Е, сказали мені, що дуже специфічне питання, його не, не, не варто задавати в ефірі. Але от е, як ну, що це взагалі таке? Навіщо вони це роблять? Они ничего не они ничего, это побочный эффект. То есть они, летая, атакуя нас, то есть это оптоволокно раз, разматывается по полям и там лежит. То есть это все, каждый экипаж, который делает вылет дрона, за ним разматывается такое волокно. То есть это значит, что через вот это поле пролетело, например, там 500, 500 дронов на оптоволокне. Другой. И эти поля просто, да, то есть они делают это не специально, это как вот следствие. То mm -hmm. есть летит разматывается, и вот все эти поля в этом оптоволокне, то есть, ну, скажем так, что из этого, ну, проблематично, то, что оно не разлагается со временем, это стекло с пластиком, и вот это оптоволокно, то есть оно попадает в почву, и более того, если оно попадает в части тела, оно работает как заноза, да, вот если элементы обломки его, как стекло, то есть если это будет попадать животным, будет попадать в почву, потом будет попадать людям там в пищу куда-то, достаточно мерзкая проблематичная штука, то есть это вот э, глобально вроде это не, не создает проблемы, но оно не разлагается и будет вот, вот там очень долго, поэтому... На этих полях со временем непонятно, что будет в плане там, сельского хозяйства. Но если тракторы это перекопают, они это оптоволокно подробят, оно попадет в почву. Из почвы, естественно, если там будет картофель, он может тоже попасть туда. Если человек это проглотит, ему придется делать какую-то операцию, потому что это оптоволокно, оно как длинная заноза, если оно где-то в желудке или в горле застрянет, то будет беда. Ну вот, собственно говоря, в этом проблема.